У меня друг из Днепра недавно ездил в Одессу в отпуск на неделю. И что, доволен, нет? Ну, рассказывал, говорит, такая вот курортная атмосфера, говорит, город отдыхает. Так и да. Несмотря ни на что. Как всем, Маш? Все неплохо. Все неплохо? Держимся. У вас значок стоит Польша. Не как обращайте вы... внимания. Они врут. Врут? Бессовестные. А где же вы живете? А Откуда вы? вещаете? Где вы живете? Иль? Я в Одессе, а вы? А я в Израиле. А -а -а. Как Вон дела в Одессе? В Одессе? нормально а жарко чё, а о чем беседу ведете в рулетке а разные темы здоровье например здоровье это интересно что да. да. у вас есть сказать за здоровье у меня что вам могу сказать солнце воздух и вода наши лучшие друзья угу. Ходим так на море, захараем. Так у вас там курортная атмосфера на, в вашем городе Одесса. Люди приезжают отдыхать из Украины, я так понимаю. Ну, как бы последний курорт на побережье Черноморском остался. Ага. Я понял. У меня друг из Днепра недавно ездил в Одессу в отпуск на неделю. И что доволен, нет Ну рассказывал, говорит, такая вот курортная атмосфера, говорит, город отдыхает. Так и да. Несмотря ни на что. Так и да. Чем вы занимаетесь в Одессе? Ой, что вам сказать? Так что и вам было приятно, и себя не это самое. Не обидеть. Пока отдыхаю. Угу. Ясно. А вы? У вас же там тоже есть это? Мертвое море, все дела. Мертвое море, да. Надо бы съездить, ну как-то вот... Не соберусь. А чем занимаетесь? Что Пос... вас удерживает? Последнюю неделю в отпуск ушел, хотел улететь в Литву отдохнуть. И а -а -а. у нас многие авиакомпании отменили рейсы, потому что ситуация такая напряженная. Иран грозится все тут а -а -а. разбомбить, и вот они боятся летать. Хотя а не... что в Литву? Не... Небо что? хотя бы открыто. А? а что в Литву? Там же холодное море. Нет, так я не на море. Море у меня здесь. В Литве ну, у меня родственники. родственники и у жены а, тоже. родственники. Понятно. Так я регулярно понятно. вот... Раньше я ездил каждое лето в Киев и в Вильнюс. А сейчас вот я езжу каждый год в Брюссель и в Вильнюс. Начиная с 2019-го. Потому что в Киеве уже родственников не осталось. Все перебрались в Брюссель. Понятно. понятно. Ну, соответственно... Где ваши родственники? Мои? Да. Мои все здесь, а, в Одессе. В Одессе. Слава Богу. В, да. Брю, в Брюссель, в Европу никто не уезжал. И дым отечества нам сладок и приятен, знаете. Не, но это... ну, многие уезжали там в Европу вот когда я это сам все улежал, началось я два Я только три недели как приехал. Я понял. И где где вы жили, если не секрет? Вот в Польше, вот в Ирландии. Ага. В Ирландии у меня брат живет в лице, э, в этом недалеко от Корка. О, я в голове я жил. Даже не знаю, где это. Ну, это где-то в 100, 120 километрах от Корка. Угу. Ну, это граф, центр графства, такой же, как Корк. Только Корк намного мощнее, индустриальные более развит там, и так далее, и так далее. Корк вообще там второй, второй город после, после Дублина. Я понял. Да. Так вы сколько да, времени в Ирландии был. были? А? Сколько времени в Ирландии жили? Вот. И чем вы там занимались? Честно, беженствовал. А. Ради Христа. Ну как-то там скажу. государство пособие оплатило? Ну там такая интересная история. Вот я год вот в Польше прожил. Польша, ну, от звонка до звонка этот год мантулил, как Папа Карло. там. И дорожным рабочим, и, и, и на этом самом и там интернет проводили в ну, другой компании. И потом на, на заводе по на хиабе работал. Это шведский живот по ХИАБ, да. Фиат, не, это, фи это, фиат? фиат, фиат, фиат это итальянское фиат. слово. Не-не, вы путаете фиат и хи, хиаб. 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 Перепутан. да это там по, по производству кранов разные разные ну, разные разные величины там вот самых больших там строительных кранов угу. до небольших мелких вот вот там монтулил от звонка до звонка и с трудом хватало денег на выживание так и, что у вас там была какая-то длинная рабочая неделя сколько часов в неделю вы работали да они вот если брать дорожный рабочий Чуть-чуть больше зарабатывал там ну, на, на полторы тысячи злотых больше, но работал 6 дней в неделю по 12 часов. Why? А потом. Ужас какой. Здоровье посыпалось, да, начал пошел нашел себе работу э, на полторы тысячи злотых дешевле, но ну, пятидневка, восьмичасовой рабочий день. Слушайте, вот так, там, как вот, это. Начал долги залазить. Это же, это же физически тяжелая работа по 12 часов в день. Физически тяжелая ну, работа, да? Вот. А, понимаете, ну а что делать? Я не Жить знаю. хочется? Да. Так вы же Хочу уже не, вы, вы не, не выглядите зар... человеком... Слушайте, не заработаешь особо. Вы не выглядите человеком, которому 25 лет. По 12 часов в не, день не, работать, не, это не надо быть молодым и здоровым. Не полтинник. не полтинник. Я же о чем говорю? Я поработал там дорожным рабочим там пять месяцев и здоровье посыпалось. Понял. Начал плохо себя чувствовать, все, думал, что найду что-то получше. Пару месяцев нашел работу там, э, ну, проводили интернет там, угу. по колодцам там, рыли там, все такое. Думал, что легче, ну, угу. на чуть-чуть легче, все равно тяжело. И рабочая и еще неделя легче. длинная, да? Ну да. Потом вот предложили. Думал, что вот пятичасовой часовой рабочий день, пятидневная неделя как раз для моего возраста. Да, ну, оно тогда и полегче, и можно уже работать, но денег не хватало. Надо ага. снять жилье. Так надо а что, помочь, там, что там они платили что... на работу приехать с работы? Это все стоит что денег. Что они вам не платили полегче. за 40 часов рабочую неделю? Ну, около около трех тысяч злотых э, в месяц. Слушайте, по европейским деньгам, наверное, это очень мало. Это очень мало, это я вам сейчас скажу. чем больше, может, немного дешевле, но все равно. Это 700, 700 долларов что-то такое. Ну да, у них примерно 4 лоты. Да, при, при том, что я снимал там, ну, за, за 2000, практически, там, 1800, снимал кавалерку. Это такая, как ну, квартира, студия, да, такая. Где, так, ну, такое, вы один там были или с семьей? подвале. Я с сыном был. У меня а. сын тогда ему было 17 лет. Нелегко. вот Я еще тратился на него. Он в лицее там учился. Мне надо было его кормить. Ага. мне надо одевать ему было. Мне надо. Так а государство что-то и... вам помогало? Как-то с арендой, да, с 400 злотых платила в месяц на сына. 400 18... злотых и все. И все. Мало. Сейчас увеличили сейчас 800. Ага. Вот с 1 января этого года они увеличили. ясно так, так так вы решили уехать в Ирландию, да? Ну да. Ну год назад. Ровно год назад, в начале июля. И как сложилось. Как вам такая Ирландия ситуация? по сравнению с Польшей? Ну вот я же хочу сказать. Там такая ситуация, что вот я с сыном получаю посольство. Ну, во-первых, мы получили бесплатное жилье, да? Какое-то ага, ага. место там. В отеле, да, там у нас четыре человека, два моего и сына, там, да, а два, а два там, ну, другие мужчины, ну, тоже. Четыре человека в одной комнате. Да, да, да. А питание, а, ну питание, ну питание было в этом отеле или только жилье? Нет, нет, вот в нашем отеле мы сами покупали и готовили. Понял. И это лучше, потому что это дешевле и чем есть, есть от, большинство отелей там с питанием, с трехразовым. Но там одно питание для всех. Понимаете, у меня там есть инвалидность, все такое. я Мне не вся пища подходит. Я понял. Ну, и сын подросток тоже. Знаете, знаете, как подростки? Не все хотят есть, что а там все для всех одинаково готовит. Да? Вот. Но за это питание надо платить деньги. У нас же в отеле было чуть по-другому. Мы сами покупали продукты и сами готовили. Вот это лучше. Там кухня была, и дешевле... да? Да, там кухня, посуда, все такое при отеле. И нам бесплатно мы пользовались этой кухней, посудой и так далее, водой там. И ну это и дешевле, и приготовишь то, что ты ешь, то, что ты хочешь, то, что тебе <связывая> Но ситуация там какая, вот у всех, б... там большинство беженцев не работают наши. Угу. Почему? Потому что, вот, например, у меня там я получал там пособие на себя и на сына, да. Это выходит там где-то в районе 1350 в месяц. Евро. Евро, да. Но вот и при в, том, и, в... Жилье... и в Бельгии похожую сумму платят. Да, при том, что у меня бесплатное жилье, я не, не трачусь, да. И при том, что ну на нас двоих, но ну, мы, ну, чтобы вот ни в чем себе не отказывать, ну, 300 евро тратишь на еду. Ну, то есть, 1000 евро у тебя как бы каждый месяц, ну, денег, которых ты можешь сэкономить. И это самое. Если я пойду на работу, я могу устроиться там, ну, только. Там на такие работы, там посудомойка, знаете, там... Знаю, да. Смотрите, Не... у меня два... Я сам из Литвы, я в Литве жил 12 лет. Да -да. И когда Литва вышла там и пол... вошла в Евросоюз, сейчас я боюсь соврать, какой год, но в районе 2000-го, там, мне кажется, пару лет раньше, или год mm -hmm. раньше, мои два брата младших, они уехали в Ирландию. И там была такая ситуация, что один сначала работал, тоже где-то посуду мыл. Второй как-то с компьютерами устроился, с образованием. И тот, который вот мыл посуду, он потом на стройку ушел. Вот, то же самое. И он вот. на стройке как-то продвинулся, он стал таким, как бригадир. И мне кажется, вот в каком-то, сейчас я боюсь соврать, кажется, то ли в 2006, то ли в 2008 году, до этого, 2008 года, Ирландия была самой такой развивающейся страной, быстро растущей ну, экономикой Европы. Она как бы и сейчас тоже. А потом неплохо. случился кризис. Так вот, из-за чего случился кризис? Они, эти ирландцы, очень добрые люди. Приезжали ну, люди из Литвы, там еще откуда-то, и сидели на пособии годами. Много литовцев. Да. У нас, годами вот у нас сидели отеле... на пособиях. Вы понимаете? Да, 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 да. И не выдержала У нас в экономика, отеле начался спад. На кухне литовка была э, вот в моем да. отеле, а ее муж, а ее муж э, тоже литовец э, был э, сантехником в этом же отеле. Да. А ее э, вот этих двоих э, э, дочка, ага. был, э, э, это жена одного из четырех совладельцев этого отеля. Понял. Да. И, так вот, я хочу рассказать, чем все закончилось. Начался этот Правильно. спад, строительство ага. остановилось, и мой, как бы один из братьев потерял там работу. И он тоже сидел на пособии какое-то время без работы, а потом он собрался и уехал в Англию. А тот вот, который с компьютерами работал, он так и остался в Корке. И... Так что ну, сейчас да, один правда. брат вот в Англии работает. А живет уже давно достаточно а второй в корке живет а я вот в израиле что да. касается наших украинских беженцев то вы же понимаете большинство из нас не знает английского языка не ну на каком-то уровне Поэтому вы знаете но не на таком уровне вы выше чем строитель или посудомойка а к строительству надо еще здоровье иметь, молодость и какие-то знания. Ну я да. гуманитарий. Надо например, чтобы. Я... А кто Вкус... вы по кто вы по образованию? Ой, не спрашивайте. Не спрашивайте. А ну что такое? Ну что вам сказать? По первому образованию учитель истории. По второму юрист. Получаю пенсию Мвд. А, учи, учитель истории вы в школе учили? Ну, на начальном этапе, да, когда я был молодым, три месяца преподавал, и потом ушел в милицию, и уже а, работал в милиции. Ясно. Поэтому... Слушайте, а тут есть такой достаточно интересный блогер, как по мне, Вокс Веритатис, Виталий Александрович. Я подписан на он него. по образованию тоже, он как-то историк, но я не знаю, он в школе преподавал, наверное, тоже. Он преподает сейчас в каком-то колледже ага. историю, не в школе, а в колледже. Ясно. Но ну там я не не, не совсем с ним согласен и то, как он ведет разговор э, с оппонентами. Пусть даже эти оппоненты ему не нравятся, там понятно, но так историки себя ну дискуссию не ведут. Не, смотрите, у каждого свои требования, Понимаете. но в общем я некоторые Высока, Некоторые высокого... видео я смотрел его И там достаточно он вот видно Что человек профессионально знает историю И это много дает А мне не каналу. видно я вижу, я вижу манипуляцию Он ага. озвучивает факты Часть фактов Которые подтверждают его точку зрения ага. А вторую часть фактов он умалчивает ага. Понимаете? А может он их просто и не знает И поэтому оппонент который, который не знает нормально Фактическую историю он всегда будет Ясно. его побеждать в этой дискуссии, всегда. Слушайте, вот у меня к вам как бы то ли вопрос, то ли предложение, я не знаю. Мы пару месяцев назад открыли такую в Ютубе как программу. Мы ведем раз в неделю стрим. Я и доктор Фауст, есть такой блогер из Канады. Я не знаю. не знаете. Да. Считаю, что... Ну понятно, вы не, не любитель Ютуба. И мы беседуем на разные темы, и мы стараемся находить темы, интересные для людей, и приглашать каких-то собеседников. Вот на прошлом стриме мы там приглашали блогера из Днепра, есть такой блогер эльдар Днепр. Не слышу, нет. Э, так я вам вот предлагаю зайти на этот стрим, у нас завтра должен быть стрим в 23 часа по киевскому времени. И вы можете посмотреть, если вам будет интересно, и если вы какой-то интересный вопрос предложите, мы на какой-то из будущих стримов можем пригласить вас поговорить об истории, поговорить еще о чем-то. Главное найти интересный вопрос. Ну а этот стрим на каком канале будет вестись? Мы, Я... обычно Фау... выходи... мы обычно выходили на главном канале Украинской спилки блогеров, и рестриминг ну, был у меня на канале, и у доктора Фауста на канале. Но вы можете записать мой канал, и вы увидите этот стрим. А как ваш канал называется? Григалиус Махват. Ух, такое сложное название. Надо записать. Ну, я сейчас запишу. Секундочку, я сейчас запишу. Да. Еще раз, если можно, по складам или по буквам да. даже. Первая буква «Г» — Григалиус. Григалиус? Да, Григалиус. Это такое немного литовское имя. А второе слово на букву «М» — Махват. Махваты, да? Да, т, «Т» в конце. Это больше такое еврейское. Еврейская угу. фамилия. Григалиус. Это YouTube. YouTube, -канал, YouTube канал, да? YouTube канал «Григалиус Махват» на вашем канале завтра будет стрим 2013 будет да? стрим но вы можете зайти там прошлые стримы посмотреть может вам будет интересно да, обязательно обязательно и вот если какая-то там есть интересная тема которую можно поговорить вот допустим что-то историческое я не знаю или что-то о политике там неважно но главное чтобы это что-то было такое острое что вот людям интересно ну а что сейчас интересно вы же знаете я список знаю этих да тем? Vale. Ну, в общем, в общем, надо, я считаю, говорить о чем-то умном, потому что вот такая ругань с россиянами в чат рулетки она чем-то хороша, но как-то ее много и давно уже мы с ними ругаемся. Пробуем как сделать какой-то новый формат. Как вас зовут? Я извиняюсь. Эээ... Название канала или как зовут меня? Nie, именно вас как зовут. Меня зовут Юрий. А вас? Юрий, ]fight? меня Сергей. Очень приятно. Да, приятно. Ээ... Я считаю, что ругань с оппонентами это вообще деструктивно и не стоит времени того потраченного времени смотрите но ну это все под вопросом все таки такая атмосфера война и ну да ну в общем да я согласен что это не не то чем стоит долго заниматься если если цель там стрима или цель там беседы просто ну, нахамить друг другу там пообзывать там да ну то наверное да тогда а если цель просто ну озвучить обменяться точками зрения да и возможно где-то как хоть в чем-то прийти к общему знаменателю да там или хотя бы к общему пониманию что эту войну надо как можно быстрее закончить не ну Но... вот в основном я в рулетке 6 лет да вот в основном с россиянами как где-то процентов 70 случаев ты заходишь попадается россиянин и он начинает поливать грязью ну вот можно просто сидеть и молчать можно а даже можно ничего не отвечать Дальше. Да, можно И искать, пойти дальше. Иногда бывают такие восприятия. люди, с которыми можно о чем-то говорить даже из России бывают такие люди. Ну, в общем, как бы это, я не вижу в этом большой как, как это перспективы. Я не собираюсь всю жизнь заниматься руганью с россиянами. но иногда случается. Я стараюсь, если оппонент там имеет ну радикальную точку зрения, не дает там озвучить мою, и меня обзывает оскорбляет, я сразу прощаюсь, в смысле, нажимаю кнопку иду дальше, потому что ну, нет смысла терять время. Самое драгоценное у человека это время. Слушайте, вы, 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 наверное, синеку читали, письма к люцилию. Вы знаете, чего мы не только читали? не читали в молодости, Вау. я уже и не припомню. Там, короче, есть 12, такая нет. книга, прошедшая 2000 лет, она построена на том, что Синеков 2000 лет назад, он писал письма своему другу Люцилию, а Люцилия отправили куда-то туда далеко, какой-то провинции управлять. И вот, да, и вот в первом письме он пишет, дорогой друг, говорит, самое ценное это время. Да. Вот то, что вы сейчас сказали. Это он не там, один Он, Синека, он, он там красиво, 10. не, он очень красиво это пишет. Я дословно не, не могу сейчас повторить, но он объясняет, что это... Действительно такая Но вещь, я которую смысле, никто что, тебе не я вернет. В смысле, что, я в том смысле, что терять э, вот это драгоценное время просто на то, чтобы обзывать друг друга, я считаю, это неконструктивно. И... Слушайте, ну вам удается там в Одессе это время тратить с толком, которое есть? Ну, я только три недели, как вернулся из Ирландии, понимаете? Ага. На, еще... на море ходите? Ну да, я живу 400 метров от моря. Это же надо, да. Вот Выше. Выгодное, да, мы, выгодное что... знакомство. Да, поэтому приезжайте, когда будет безопасно, закончится все. Ну С да, мило, там, там из Одессы есть пара блогеров. Игорь Вадимыч, Одесская хунта. Кто Ой, еще. Что вам сказать? Кто Я там его там тоже знаю. И тоже, и тоже насчет него, ну, тоже имею свою точку. Имею что сказать. Понятно. Знаете, как у нас говорят? Имею что сказать. Вот как на Vox Veritatis, да, uh -huh. как, ну человек сразу вот э, говорит, что он историк, а на самом деле он имеет только историческое образование, он не историк. Историк mm -hmm. это человек, который э, пишет научные труды, имеет не, ну понятно, степени. он он никогда он, не утверждал, он что не, у него не какая-то научная степень, он этого не утверждал. Но он всегда утверждает в оппоненту, с который с которым разговариваешь, что он историк. Это ну, не это история. мне кажется, ничего тут Учитель такого плохого истории, нет. Да, ну не историк. Хорошо, но у него в истории есть какие-то познания однозначно чего-то интересного он ну, всегда познания, рассказывает. Конечно, если человек всю жизнь проработал учителем истории, он, конечно, да. э, знает там огромное количество там фактов, да и так далее. Он, конечно же, имеет образование историческое, но не, ну, но не историк да, хорошо, Сергей. Так может у вас еще какой интересный вопрос есть, который можно обсудить?